Всем привет! Хочу, во-первых, передать привет из солнечного Лондона, из самого центра солнечного Лондона. И самое главное, хочу оставить отзыв о магнии водорода. Ну, во-первых, по поводу моей мамы. Ей 82 года. Конечно, у нее заболевание вагон и маленькая тележка, поэтому на ней это больше всего было видно и заметно. Во-первых, она попала в аварию где-то лет 6-7 назад, ударилась головой, и после этого у нее были очень сильные головокружения. То есть, когда она идет по улице, она должна смотреть только вперед. Если она резко поворачивает голову в сторону, она может упасть. То есть, до такой степени включилась голова. Так, немножко шумно, да, здесь? Вот. После приема магния водорода, буквально, сколько, 2 месяца сейчас принимает, во-первых, у нее перестали эти головокружения. Теперь она может резко обернуться, посмотреть, если машина едет или еще что-то, и не упасть, при этом голова не кружится. Следующее, она отморозила себе ноги 2 года назад, и после этого у нее ноги, вот такое ощущение было, как будто они набухшие, невозможно стоять, и была большая неустойчивость, она их не чувствовала. Ощущение было, что они опухшие, надутые. Что я только не делала, и кремами мазала, и даже велотренажер купила, и аппликаторы Кузнецова стояла, ничего не помогало. После начала приема магния водорода, буквально через неделю, даже может меньше, она начала чувствовать иголочки в ногах. То есть постепенно ноги начали отходить. И самое главное, они перестали мерзнуть, потому что они были постоянно холодные, было постоянно холодно. Здесь они перестали мерзнуть, и ей даже стало казаться, что ту обувь, которую она носит, она у нее стала большой, то есть как будто ноги сдуваться начали. А следующий результат, у нее была шишка, лимфатический узел в груди, ну где-то она говорила с кулак. Вот, сейчас это осталось меньше ореха, то есть 2 месяца рассосалось. У нее больше результатов, это то, что я могу сейчас прямо сразу вспомнить. Потом у меня дочка 13 лет очень сильно кашляла. И кашляла больше месяца, ничего не помогало, ни народные методы, ни ненародные методы. И нам в поликлинике, GP называется, поликлиника, прописали уже стероиды для того, чтобы остановить этот кашель. Я стероиды отложила, не стала давать, а начала давать магний водорода. И через 2 дня у нее прошел кашель, который был больше месяца. Что по мне? По мне, я здорова как корова, поэтому у меня меньше заметные результаты, но самый-самый главный результат, то, что я заметила, это я всю жизнь была совой. То есть я поздно ложилась, и для меня рано вставать, это всегда такая пытка. То есть даже когда я встаю вот в будние дни в 7 утра, я целый день себя чувствую разбито. Мне нужно было поспать всегда хотя бы до 8, до 9. Вот тогда я буду себя чувствовать нормально. Что случилось с магнием водородом? Я сейчас уже неделю, я увеличила немножко дозу, просыпаюсь в 6:30. Причем не просто просыпаюсь, а просыпаюсь абсолютно выспавшаяся. То есть я себя чувствую, как будто все уже. И у меня стало много энергии. Это вот то, что во мне. Так что, ребята, пейте водород, потому что это действительно чудесное средство. И Ирочке огромная благодарность, что она для меня открыла вот это вот чудо.